Что нужно женщине? А знаете, немного. Она сама готова все отдать. Она сама себе забота и тревога. Она любовница, жена, хозяйка, мать. Умеет тихо плакать и смеяться. Она в молчании глазами говорит. Сама способна умирать и возрождаться. Сама себя осудит и простит. Способна вынести любые испытания. Готова молча жертвовать собой, найдет безумной боли оправдание, не охладев, не очерствев душой. Так что же нужно ей? Ни правды и ни сказки. Не надо лишних слов, ответ простой. Чуть-чуть тепла, грамм счастья, капля ласки. Всего-то малость. Быть желанной и родной.